Всем привет, с вами Брономастер, и сегодня мы сделаем нашу первую кнопку. Первоначально я создам эту кнопку в нашей HTML-странице. Сделаю здесь button с каким-либо текстом. Пусть будет клик. Далее я добавлю ей класс для того, чтобы подключить ее в наш JavaScript файл, ведь сегодня мы будем ее кодировать. Назову я класс btn. Как только я ее создал, я могу переходить в JavaScript и здесь подключать эту кнопку. Для этого прописываем переменную, присваиваем в нее document query selector, который вы уже помните с прошлого урока. И сюда через точечку прописываем класс, который я хочу подключить. Чтобы придать кликабельность нашей кнопке, мы сегодня познакомимся с некоторыми новыми вещами. Первое, с чем мы познакомимся, это с функцией. Нам нужно будет создать функцию, чтобы мы добавили кликабельность кнопки. Функция– это заранее написанный вами код, который срабатывает не сразу, а только тогда, когда нам нужно. В нашем случае, тогда, когда мы будем кликать по кнопке. Чтобы создать функцию, мне нужно написать такое ключевое слово, как function. Далее, придумать имя функции. Пусть будет show1. После чего прописываю круглые и фигурные кавычки. Внутри фигурных кавычек я буду прописывать тело функции. Тело функции– это как раз то, что будет работать при клике. Например, при клике у нас будет в консоль выводиться слово hello. Хочу также добавить, что мы функции проходим очень поверхностно, на минимальной основе. Через какое-то время мы будем проходить их подробнее, но не сейчас, чтобы не все сразу. После того, когда мы создали функцию, подключили кнопку, нам нужно связать нашу кнопку с этой функцией. Для этого я прописываю следующий код. Беру нашу кнопку и говорю, что ей делать, если мы по ней кликаем. То есть, если я сделаю клик, сделай так, чтобы вызвалась функция show1. Именно в этой строчке я и связываю нашу кнопку с этой функцией. Я ей говорю, что ей сделать, когда мы по ней кликаем, а именно вызвать функцию show1. И сейчас, как только я кликну на кнопку, я увижу в консоли hello. Как раз то, что я прописывал ранее в теле функции. Если кликну еще пару раз, раз, два, видите, еще пару раз отработала наша функция. По факту, когда я кликаю на кнопку, у нас отрабатывает именно вот это тело функции. Мы можем написать что-то более интересное. Я сделаю так, чтобы при клике у нас менялся текст кнопки. Для этого мне нужно добавить новую логику в тело функции. Тело функции это вот здесь, значит вот здесь я буду дописывать следующий код. Беру нашу кнопку, вызываю у нее ранее вам знакомый inner.html, для того, чтобы мы заменили в ней текст, и говорю, что при клике у тебя будет уже другой текст, another. И теперь, когда я кликаю по кнопке, текст поменялся. Вам нужно очень хорошо запомнить, что весь код, который я пишу в теле функции, отрабатывает не сразу. Он работает только тогда, когда нам нужно. В данном случае он работает именно тогда, когда я нажимаю на кнопку. Вы могли заметить, что у нашей кнопки я через точку взял onClick. Именно onClick будет отвечать за то, что делать, когда мы будем кликать левой клавишей мышки по этой кнопке. Эту конструкцию мы будем использовать очень часто, поэтому хорошо ее запомните. Давайте немного подытожим. Чтобы добавить кликабельность кнопки, мне нужно
Первое. Создать кнопку в HTML. Второе. Подключить ее в JavaScript. Третье. Создать функцию. Четвертое. Связать эту кнопку с функцией. Очень хорошо запомните эту последовательность. Она в дальнейшем вам будет очень сильно помогать. Сейчас я наведу вам еще другой пример, где я буду использовать тот же onClick, но пропишу чуть-чуть другую логику. Первоначально я сделаю в HTML некое уравнение, где пропишу 2 плюс 2 равно и добавлю такой тег как span, где укажу x. Ниже добавлю еще одну кнопку, по которой я буду кликать. Я думаю, уже по ее виду понятно, что я буду сейчас делать. Но на всякий случай я проговорю это вслух. При клике на вот эту кнопку мы будем записывать вместо x ответ на это уравнение. Прежде чем начать решение данной задачи, мне нужно немножечко подумать, понять, с чего начинать. Давайте я дам вам немного времени, и вы сами подумаете, с чего вы бы начали решение данной задачи. Ответ. Первое, с чего мы начинаем, нам нужно понять, какие HTML-теги потребуются в JavaScript. Значит, мне нужно кликать по этой кнопке, значит, мне нужна эта кнопка. И также я буду перезаписывать этот span, значит, мне нужен и span. В данной задаче мне нужно два тега в JavaScript. Первое– это кнопка, сразу даю ей класс btn2. Второе– это span, куда я буду записывать ответ. Span2. Как только я добавил им класс, могу переходить в JavaScript и ниже подключать два наших ранее созданных тега. btn2, используя нами уже очень хорошо знакомый query selector. И ниже span2. Как только я их подключил, мне нужно придать кликабельность кнопке. Для этого мне обязательно нужно создать что? Подумайте. Мы сегодня как раз с этой штукой познакомились. Надеюсь, вы сказали правильно. Нам нужно создать функцию. Значит, чтобы создать функцию, я пишу ключевое слово function, придумываю ей имя, круглые кавычки, фигурные кавычки. После создания функции мне нужно связать ее с кнопкой, сделать так, чтобы при клике отрабатывала функция. Для этого я добавлю ниже еще одну строчку. Напишу тег, которому я хочу дать поведение, что ему делать при клике. Добавлю к нему приставку, которая отвечает за поведение клика. А дальше присвою в нее то, что должно происходить при клике. А именно, должна работать наша функция calculation. И теперь, когда я кликаю по кнопке, будет работать эта функция. А именно, будет отрабатывать ее тело. Но пока что наше тело функции пустое, а значит ничего не будет происходить при клике. Наша задача уже почти вся решена. Все, что нам осталось, это добавить в тело функции действие, которое запишет в наш span ответ на данную задачу. То есть ответ на вот это. Это значит, что в теле функции я пишу следующее. Беру наш span, говорю, что в его текст я присвою следующее. Присвою 4. Ответ на нашу задачу. И как только мы это написали, мы уже решили данную задачу. Это и есть полное решение.
Теперь эта логика выполняется после клика. Для того, чтобы проверить, что все работает правильно, я кликну на нашу кнопку, чтобы это проверить. И когда я кликну, я увижу, что ничего не произошло. Вообще. Это говорит о том, что у нас в решении есть какая-то ошибка. И значит, давайте первоначально вспомним, что нужно сделать, чтобы добавить кликабельность кнопки. Первое. Создать в HTML кнопку, с которой мы будем работать. Это есть. Второе. Подключить эту кнопку в JavaScript. Это тоже есть. Третье. Создать функцию. Вот, мы ее сделали, она тоже у нас есть. И четвертое. Связать эту функцию с кнопкой. Я смотрю там, где я связывал, и что я могу заметить? Я могу заметить орфографическую ошибку. Я написал это неправильно. И я перепутал две вот этих буковки. То есть из-за того, что я перепутал две буквы, такую мелочь, у нас уже ничего не работает. Как только я это исправлю и кликну повторно, все заработает. Будьте очень внимательны, как вы прописываете код. У вас ошибки могут быть разные, очень часто орфографические. Если вы сделаете хоть какую-то орфографическую ошибку, это работать не будет. На этом все. С вами был Бананомастер, разработчик, который может объяснить все. Домашка, как и всегда, в описании под видео.